чё, дура, плачешь? Дай угадаю, что с тобой случилось? Пропустила сериал, простудилась, глаза мои тебя не видели. Вычепи тебя в доме, забыли родители. Возомнила ты себя принцессой. Говоришь, что мы с тобой из разного теста. Думаешь, ты не такая, что ты необычная. Кем ты вообще можешь думать, тупица истеричная? У тебя же